На берегу Амура был зажжен Цветаевский костер. К его символическому огню пришли люди, кому дороги имя и творчество Марины Цветаевой, кто чтит память о великом русском поэте. Родоначальником подобных костров в канун дня рождения Марины Ивановны стала 25 лет назад маленькая милая Таруса, где юная Марина жила с семьей на даче. Более полувека нет с нами яркого поэтического дарования Марины Цветаевой, но люди помнят ее самобытный талант. Уже в 14-й раз зажигается литературный Цветаевский костер в Амурске. Традицию костров поддерживает особенный человек Александр Реутов, заслуженный работник культуры, при содействии Межпоселенческой центральной библиотеки. Что такое Цветаевский костер? Это поэтический театр под открытым небом. Сейчас у нас в России осень, золотая осень. В Михайловске, в Болдино отмечается Пушкин, наш величайший Александр Сергеевич. В Тарханах Михаил Лермонтов, нынче ему 200 лет со дня рождения. Мы проводим Цветаевский костер. Цветаевский костер имеет 43 адреса. Вот представьте себе, что Цветаевский костер отмечаем мы на Амуре 2 октября. 2 октября. Это значит, в Новосибирске Ирина Викторовна Никифорова, заслуженная артистка России, хабаровчанка, она проводит 3 октября в Новосибирске. Почему? Потому что Анастасия Ивановна Цветаева отбывала ссылку в Новосибирской области, в одном из сел. Так, она там написала книгу «Моя Сибирь». Мы отмечаем адрес на Амуре, потому что Цветаева отбыла на Амуре 10 лет в Амурлаге. Поэтому на острове Крахалева стоит знак «Труженицам Амурлага». В последнее время цветаевские костры отмечаются не только в России. Каждую осень они ярко вспыхивают по всему миру на 5 континентах. Ассоциация цветаевской поэзии с огнем не случайна. Когда-то она сказала о себе: «Птица Феникс я, только в огне пою». Это мог быть огонь любви и легкий огонь вдохновения, огненные испытания, выпавшие на долю поэта, или тайный жар в груди, который она ощущала всегда. «Что другим не нужно, несите мне, все должно сгореть на моем огне, я и жизнь маню, я и смерть маню, в легкий дар моему огню. Пламень любит легкие вещества, прошлогодний хворост, венки, слова. Пламень пышет с подобной пищи. Вы ж восстаньте, пепла чище. Птица Феникс я, только в огне пою. Подержите высокую жизнь мою, высоко горю и горю дотла, да и будет вам ночь светла. Ледяной костер, огневой фонтан, высоко несу свой высокий стан, высоко несу свой высокий сан, собеседницы и наследницы». На фоне желто-зеленого пейзажа осенней природы особенно ярко смотрелось красное пламя костра. Книги Цветаевой, воспоминания о Марине Цветаевой, ее дочери Ариадны и стихи, стихи, стихи. Люди разных возрастов читали свои любимые стихотворения Серебряного века, и порывы ветра раздували пламя Цветаевского костра. Я тебе повелеваю, будь, я не выйду из повиновения. Ты меня не любишь, не жалеешь. Разве я немного некрасив? Несмотря в лицо от страсти млеешь, мне на плечи руки опустив. Молодая, с чувственным оскалом, я с тобой не нежен и не груб. Расскажи мне, скольких ты ласкала, сколько рук ты помнишь, сколько губ. Знаю я, они прошли как тени, не коснувшись твоего огня. Многим ты садилась на колени, а теперь сидишь вот у меня. Пусть твои полузакрытые очи, и ты думаешь о ком-нибудь другом. Я ведь сам люблю тебя не очень, утопая в дальнем, дорогом. Этот пыл не называй судьбою, легкодумно вспыльчивая связь. Как случайно встретился с тобою, улыбнусь, спокойно разойдусь. Да и ты пойдешь своей дорогой, распылять безрадостные дни. Только не целованных не трогай, только не горевших не мани.
И когда с другим по переулку ты пройдешь, болтая про любовь, может быть, я выйду на прогулку, и с тобой встретимся мы вновь. Отвернув к другому ближе плечи и немножко наклонившись вниз, ты мне скажешь тихо: добрый вечер. Я отвечу: добрый вечер, мисс. И ничто души не потревожит, и ничто ее не бросит в дрожь. Кто любил, уж тот любить не может. Кто сгорел, того не подожжешь. Сохраняются традиции вдохновенно и искренне звучащего художественного слова, поднимающего слушателей над обыденной суетой в светлый мир высокой поэзии.